хотели получить очки к сожалению не получилось Надо смотреть вот. причины ну, искать не хочу естественно главный тренер отвечает за результат значит наверное что-то неправильно сделал но буду анализировать буду думать чтобы в общем то выходить очень со сложной ситуация но все равно будем это делать Юрій Нікола, два роки назад ви нам говорили, обіцяли, що готуєте нову команду. Через 3-4 роки побачимо. В цьому році набрали обратно на вігонієрів, обратно ваші слова, готуємо молоду команду. Я зрозумів оцієї вашої стратегії і тактики. Я бачу це елементи корупції. Розумієте, як можна? є і корупція можна подумати. В цьому колі з таким фінансовим положенням, то, що... на сегодняшний день нам предлагают, и э, мы будем заниматься коррупцией. Но это глупости. Нет, нет. Это, я вам говорю, просто глупости. хорошо. Ну, глупости. А одно, еще раз говорю, кого мы приглашали? Опять же говорю, своих воспитанников. Своих воспитанников. Которые вы мне задаете всегда вопросы, что их мало. Но вот на сегодняшний день в стартовом составе вышло 7 человек наших воспитанников. Поэтому я хотел увидеть, какой у нас патриотизм. Какой патриотизм? Поэтому, поверьте, мы тоже не хочется в этой ситуации быть. Ну а такие очень, вы знаете, я не люблю таких вопросов вообще, почему по своей сути я очень честный человек. И не надо больше мне таких вопросов задавать. Вы мне говорили, и журналистам что звезда Сулейма, Кодибен, где зараз. сейчас? И тут половина, если вы запросили, половину через три года вы Уберите, вот, слова. Поднебенный, вы не читаете его? Нет, я читаю. Читаете? Не читаете? Ну, вы не. тогда знакомьтесь, вы журналист. А вы кто? Сулейман. Я же говорю, вы же тогда знакомьтесь, где они находятся и что. Они находятся в командах мастеров. Сидоренко в команде мастеров то же самое. Я за Сулеймана и Поднебенного. Еще Поднебенный в Ахтырке, Сулейман... Нет, нет. Да, нет. Да, где да, вот. Сулейман? А сейчас а, да, в полкоманды будет таких Сулейманов. Сулейман во второй лиге. У нас здесь половина там, во, второй лиге даже не будут играть. Вопросы? Все, не вопрос. Давай. Вы можете подтвердить информации, что Лебеденко запрошил в Малюпу за 30 тысяч долларов, 35 тысяч же, и вы отмолвались. Не вы, я пойду, не вы конкретно, не вы. <свят> я вам скажу, что ему не... Да или нет, вы так, <свят> Очень многие на сегодняшний день 35 тысяч могут заплатить, поверьте, только киевская «Динамо» и «Шахтер». И, поверьте, не такого уровня и класса игрока, как э, Саша Лебеденко. При всем уважении. Юрий Николаевич, если взять ну, линию защиты, линию полузащиты и линию нападения, просто разделить команду на три части сегодня, по пятибалльной шкале, как бы вы оценили работу? Работу? Линия обороны, ну, тройка, средняя линия, двойка и атака единица. Ну, сегодня нагрузка очень хорошая была на линию обороны. Очень хорошая нагрузка была. Да, моментами где-то, но еще раз говорю я ожидал честно чуть-чуть более агрессивной игры так сказать нашей средней линии в особенности это касается первого тайма но у нас этого не получилось во втором старались перестроиться добавить где-то скорости но не хватило не хватило опять же говорю, это мастерство футболистов что бы мы делали не делали я вам еще раз говорю очень Сложно пригласить квалифицированного футболиста сюда. Очень. Я вам говорил, что у меня беседы были с хорошими в общем -то, футболистами, достаточно квалифицированными. К сожалению, финансовая сторона в первую очередь упирается, наверное, в эту ситуацию. Поэтому вот такая ситуация. У меня вопрос. По заявке на матч прослеживался, что у вас в клубе начался кризис с воротарями. Что, у, нас, да, идея, что у, нас, с... у нас, да, у нас травму получил Хоменко, поэтому, естественно, мы... ли еще какая-то вот доработка с молодежью, с умских школ спортивных, подтягивать молодых ребят? Да? Они, они у нас были, поэтому, естественно, мы... В общем-то, вы видите, у нас очень много молодежи, очень много. Но пока, знаете, страдает э, тренерский штаб. Я говорю, хорошо, когда молодежи доверяешь, и когда ее много с тренера, да, наверное, с главного буду спрашивать результат. Поэтому, естественно, я вам сразу говорю, что ответственность вся за все лежит на тренере, на главном тренере. Я не хочу ни в коем случае там на кого-то перекладывать этот груз ответственности. Я вам официально заявляю, что это моя, в общем-то, недоработка. Трудиться, трудиться, и все, и выходить из этой ситуации. Как бы сложно ни было, давайте просто на этом опустим руки и все закончим. Нет, я себе не позволю, футболистам не позволю. У нас завтра утром э, мы собираемся по девятого, вот, так группа, что, в общем-то, больше матч провела. У нее будет восстановительное мероприятие, восстановительная тренировка, та, что меньше провела, естественно, будет выносливость. Э, вот, ну а потом уже по... Ну, Дадим ему отдых и будем готовиться к горнику. Сложный календарь. Опять говорю, что мы ну, ну, ни в коем случае не должны и не будем опускать э, руку. Спасибо, спасибо. Всем спасибо.